200 метров до обрыва или история о том, как я осталась жива после аварии на байке на острове Бали. День, который разделил мою жизнь на до и после. Оставайтесь со мной. Всем привет, меня зовут Арина, я рассказываю про свой опыт в путешествиях и психологии. И сегодня я хочу с вами поделиться опытом, как я выходила из этой кризисной ситуации, как я смогла справиться и что вообще было на самом деле. Началось все с того, что мы решили компанией из 6 человек из Убуда поехать на север острова на горячие источники. Время в дороге занимало где-то час 15. И первые где-то минут 40-50 было все замечательно, все прекрасно. Дорога была супер опасная, был сплошной серпантин, который поднимал наверх в горы, а рядом были скалы, обрывы, горы и больше ничего. Жутко, на самом деле, страшно и жутко. Это случилось на одном из поворотов, рядом была скала, и с нее падали постоянно какие-то камни. И, видимо, человек, с которым я ехала, эти камни перед собой не увидел. И случайно на них наехал и не справился с управлением. После чего наш байк просто взлетел с огромной скоростью вверх, и мы полетели прямо по направлению в скалу. В тот момент я попрощалась с жизнью, я подумала, что все, в целом все закончено. Сначала приземлился он, потом приземлилась я, и рядом со мной я лежу и вижу то, что на меня летит огромный черный байк. Я подумала, что все, всем пока. Но мне очень повезло, и получилось так, что он упал не на меня, а рядом со мной приземлился. Мы лежали в камнях, я была в сознании, но я чувствовала огромную адскую боль в руке, я просто не могла ей шевелить. Я кое-как выползла на дорогу и начала просто орать. По-другому назвать это нельзя. У меня никогда в жизни такого не было, чтобы я так громко и так больно орала. Вокруг нас начали собираться люди, это были европейцы и местные люди, начали все нам помогать. Местная жительница сказала что я хочу тебе помочь, пойдем в машину, в мою, я тебя довезу до госпиталя. Кое-как меня посадили в машину, я теряла сознание, со мной постоянно разговаривали. Довезли до госпиталя, благо ехать было 3 минуты. И сказали, что нужно вколоть обезболивающее, проверить, это просто ушиб, либо нужно ехать на рентген. И через 15 минут был вынесен приговор, что нужно ехать в госпиталь и делать рентген, потому что все-таки, по-моему, это не ушиб. Рядом со мной были мои друзья, которые тоже очень сильно перепугались, но они вообще не показывали вид, что что-то плохое произошло. Они меня очень сильно поддерживали и говорили: Арина, это просто ушиб, все будет хорошо. Мой друг стоял мне, чистил лицо от грязи. Мое тело было полностью все исцарапано от камней, просто полностью с ног до головы. Я была вся в какой-то крови и вся в царапинах. Парень, с которым я ехала, с ним все хорошо, у него только очень глубокие царапины, он плохо передвигался, но в целом он себе ничего не сломал. Мы поехали в госпиталь, меня посадили на рентген, после чего мне говорят что у тебя перелом, сложный перелом с смещением и с осколками, и тебе нужна операция. После этого момента у меня начинается жуткая истерика. От слова операция, что мне что-то нужно делать под наркозом, для меня это было просто отвратительно, и я никогда в жизни такого не испытывала. Плюс у меня шок от того, что я в целом могла сейчас умереть. И еще один неприятный момент в этой ситуации, что у меня не было страховки. Я жила на Бали без страховки, а там очень дорогая медицина. За то, что мне вкололи обезболивающее и сделали рентген, с нас взяли 18 тысяч рублей. То есть вы понимаете, цены на медицину на Бали. И передо мной стояло три выбора решения этой ситуации. Первый выбор – это делать операцию прямо на месте, но поскольку у меня не было страховки, если посчитать все в целом, проживание в клинике, операция и реабилитация, выходило около 2 миллионов рублей. Второй вариант – ехать в Россию, но тогда я просто не принимала этот вариант, потому что у меня вообще не входило в план возвращаться в холодную Россию, грубо говоря, зимой. И третий вариант – это каким-то образом решить со страховкой, может быть, быстро ее как-то оформить,
Но это, скорее всего, нелегальные способы решения этой ситуации, чего я очень сильно боялась, потому что после этого меня могли бы ждать санкции. Мои друзья из России сразу связались и нашли врача. Врач сказал, что обязательно нужно на первое время хотя бы наложить гипс. Мы узнали, сколько это стоит на Бали. Это стоило 200 тысяч рублей. Просто положить гипс на руку, это стоило, мать, 200 тысяч рублей. Кто тоже в шоке, напишите, пожалуйста, в комментариях, потому что я была в шоке. В итоге целый день мы провели в клинике, потому что постоянно созванивались с врачами из России, искали клиники на Бали, рассматривали варианты со страховкой. В общем, мы рассматривали полный спектр решения данной проблемы, точнее не я, а мои друзья, потому что я была просто без сил. В итоге мы приняли решение, что мы едем сейчас домой, на виллу, в Убуд, спим, и дальше на следующий день уже принимаем решение. Приехали домой, мне друзья просто из каких-то подручных штук, там какая-то палка, какая-то деревяшка, ремень, полотенце, все пошло в ход. Мне сделали из подручных средств шину, наподобие гипса, все положили, чтобы у меня рука была зафиксирована. На следующий день мы встаем, и у меня есть четкое осознание, я чуть-чуть поспала, и у меня есть четкое осознание того, что нужно ехать в Россию. То, что все-таки я не доверяю местным врачам, мне ни разу не делали здесь операцию, я не знаю проверенных клиник, это стоит очень дорого, и плюс реабилитация потом будет достаточно сложной на Бали, потому что рядом со мной нет моих родных, а друзей я не хотела напрягать. Поэтому я приняла решение, что все-таки родные стены будут лечить меня лучше, что там все на моем языке, будет рядом моя семья, и мне будет от этого намного-намного легче. И тут возник еще один вопрос-проблема, потому что мы не могли вылететь с Бали в этот же день, поскольку мы отдали на продление визы наши паспорта в миграционный центр. И нам могли отдать его только в среду, а авария произошла в субботу. То есть в выходные никто не работает, паспорт нам никто не отдаст. И продляется там не одним днем, а несколько дней. Поэтому самый быстрый срок — это среда. По факту еще 4-5 дней я должна была в таком состоянии оставаться с больной рукой и с больным телом. В итоге я собралась с силами, приняла решение, что все, Арина, мы перестаем ныть. Вот как-то нужно сейчас совладать с собой, перетерпеть боль, пить обезболивающие. Благо мне помогали друзья, готовили, приносили еду, постоянно за мной ухаживали. Постоянно там Катя мне помогала переодеваться, мыться, вообще все помогала. Я очень-очень благодарна Кате, Илье и Марьяне. Ребята, я вас люблю очень сильно. В среду вечером, спустя 5 дней, ночным рейсом мы вылетели в Москву, а оттуда я вылетела в Петербург. То есть у нас был такой рейс: Бали, Дубай, Дубай-Москва, Москва-Санкт-Петербург. Полет, конечно, был до Москвы сложный, потому что все болело, лететь 18 часов — это самый короткий путь. Но поскольку авиакомпания была хорошая, комфортная, все произошло самым лучшим образом из того, что можно было бы предполагать. Я прилетаю в Москву, у меня шок, я не понимаю, что происходит, потому что на улице снег, минус там сколько, 15-20, я уже не помню, на мне шорты, я в кроссовках. Друзья мне дают куртку, потому что, естественно, теплой одежды у меня с собой не было. Я не предполагала, что я прилечу таким образом. Рейс на Петербург задержали. И я в целом не помню, как я уже до Питера долетела, потому что я была в каком-то полутуманном состоянии. Почему я полетела именно в Питер? Просто потому, что у меня живет там брат, и вся семья именно в тот период, когда я попала в аварию, как раз-таки была в Петербурге, и мы приняли решение совместно, что я лечу туда и делаю операцию именно в Петербурге, чтобы пройти восстановление потом у брата дома. Я прилетела в Петербург, меня встретил брат, и через несколько часов мы поехали в больницу, оттуда мне вызвали скорую помощь и отправили в самую лучшую больницу, которую только могла предположить в плане врачей. Это больница имени Мечникова. Меня привезли туда ночью и положили в палату, где лежало 7 женщин со сломанными ногами. Атмосфера была просто отвратительно жуткая. Я была в шоке, в расстройстве, я не стала там спать, потому что я просто не хотела. В итоге я всю ночь сидела в коридоре и плакала. Плакала от того, что не понимала, что происходит. И от боли, конечно же. В итоге, спустя несколько часов, в 7 часов утра, я встретила сестру-хозяйку, прекрасную женщину, Валентина Ивановна, благодарю вас.
которая сказала: пожалуйста, не плачь, моя хорошая, я тебе сейчас дам хорошую палату. Меня поселили в трехместную палату, где были прекрасные девушки, женщины. Мне наконец-то положили гипс, я перестала чувствовать боль в руке. Просто было непривычно, некомфортно в этом огромном гипсе тяжелом, потому что до этого у меня никогда его в жизни не было. Мой врач с главным врачом сказали, что сейчас мы не можем сделать тебе операцию, потому что нужна подготовка, поскольку перелом, а рядом было очень много царапин, и они все еще не зажили. Если делать операцию сейчас, то может произойти заражение крови. И тот факт, что мне нужно в больнице было находиться еще 2 недели, то есть неделя до операции и неделя после операции, как реабилитация, меня опять повергло в шок. Я думаю, как так вообще моя жизнь перевернулась, что происходит, почему так? Все вот это время я просто рыдала. Рыдала и не могла никак принять все происходящее. В итоге я смирилась и поняла, что, Арина, видимо, нужно тебе прожить такой период, когда жизнь тебя приземлила и дала возможность сесть и подумать, что происходит. Подумать, куда ты идешь, как тебе нужно дальше развиваться. Неделю я лежала в больнице, у меня брали кровь из пальца, постоянно какие-то показатели, готовили к операции. И только через неделю, в следующий четверг, мне сделали операцию, она была под наркозом. Сама операция прошла легко, но восстановление было сложным. Поскольку после операции меня перевезли в реанимацию, меня жутко колотило, мне было очень холодно, мне не помогало ни одно обезболивающее. Мне вкололи 4 разных, самых сильных. Но на следующий день, когда меня перевезли в палату, я уже чувствовала себя намного лучше. И сложно было восстанавливаться еще из-за того, что в моей руке сейчас стоит огромная металлическая пластина. Потому что перелом сложный, и для того, чтобы кость срослась, нужно было поставить пластину, по которой рука как раз-таки и срастается. Ее уберут мне через год, в следующем декабре. Перед выпиской врач меня спросил: ты хочешь оставить большой гипс, либо сейчас есть современные технологии, называется турбокаст. Это пластиковая штука, которая надевается на руку, ее можно снимать, с ней можно мыться. И в целом это очень-очень-очень удобно. Естественно, конечно, я выбрала ее, я купила турбокаст, мне положили его на руку, и я вот с такой красивой розовой штучкой пошла домой. Реабилитация заняла где-то 2 месяца. По поводу того, как я ходила с этим гипсом, было достаточно сложно, просто потому что я не могла мыть посуду. Я не могла одеваться, завязывать шнурки, готовить. То есть я не могла делать никаких базовых вещей. Мне постоянно помогали мои окружающие, и я чувствовала немножко себя от них зависимой, потому что, тупо не могла шнурки завязать, мне всегда мой папа помогал это делать. И вот в конце января, наконец-то, я сняла свой турбокаст, я начала разрабатывать руку. Было супер непривычно, потому что она вообще не шевелилась у меня, болела, было некомфортно, но где-то мне понадобилась 1-1.5 недели для того, чтобы полностью ее разработать, чтобы классно ей двигать, чтобы все было хорошо. Сейчас на улице марта, я могу двигать своими руками и в целом чувствую себя прекрасно. И теперь уже жду декабря, когда снова поеду в больницу, лягу на операцию, мне достанут мою металлическую пластину и зашьют мне руку, и со мной останется только мой шрам, как напоминание о том дне. И сейчас, спустя время, я хочу сказать то, что я очень благодарна этой ситуации, потому что она открыла мне глаза на некоторые вещи, показала мне, куда нужно двигаться, как нужно развиваться, приземлила меня в прямом и переносном смысле этого слова. Иногда жизнь нам дает такие ситуации жесткие, критические, сложные морально, но она делает именно это для того, чтобы мы очнулись и посмотрели реальными глазами на свою жизнь и что-то в ней изменили, если мы давно не можем это изменить. Это 100%. Потому что я уверена и точно знаю, что ни одна ситуация в жизни не происходит просто так. Все происходит для нас и для того, чтобы мы стали лучшей версией себя, даже если иногда это происходит через какую-то больную и жесткую трансформацию. Ну, еще выводы из этой ситуации. Всегда, пожалуйста, делайте страховку, когда куда-то летите, едете, особенно так далеко, особенно где есть байки и есть огромный риск попасть в аварию. Всегда страховка, всегда забота о своем здоровье
и любовь к себе, и благодарность ко всему, к тому, что с вами происходит. Полное принятие. На этом я свою историю заканчиваю. Я желаю вам никогда не попадать в подобные ситуации, всегда оставаться здоровыми, счастливыми, классными. Пишите, пожалуйста, в комментариях, как вам этот выпуск понравилось, что хотели бы еще услышать и узнать про мой опыт. Спасибо за то, что смотрите. До следующих выпусков. Пока-пока.